А что по клиренсу? Я чуть-чуть рассказывал, что он автобег, не недорожник вообще, да, езди. Ага. Ладно. Ну да, кстати, по бездорожью она в принципе хорошо, хорошо да, Осталось только в принципе новые пружины поставить более жесткие. Угу. Потому, а ну что... покажи, что я понял. Что за пружины я Ага, ага. Ну все равно пожестче бы хотят, ага. потому что когда народ сядет там, ну конечно же, претвлюснуть нужно как угу. то посадить. Там, когда по бездорожью ездим, она, конечно же, проседает, естественно. Угу. Клиренс уменьшается. Так, ну так малышка, в принципе. Не ржала вообще, Нет. да? Кстати, в бензин, чистый бензин, ребят. Газ, если что, в тех паспорт вписанный, но мы еще не успели поставить. Угу. Но я и думаю, не, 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 несует, ну, честно, бампер, не бампер стоит. Бампер. Бампер новый, да, ты поставил? Да, да, да. Бампер новый. Вообще. В принципе. Вот такая машина. Машина хорошая, да. Если что, 16 клапан, и опельский движок стоит. Угу. 1.5. Вполне, для городской езды особенно, это вообще, ну, кайф. Экономно, Да.